Айджамал Тарыкчиева, глава общественного объединения инвалидов «Данакер», приехала в столицу из Джалалабадской области, чтобы принять участие в Совете по делам лиц с инвалидностью. По ее словам, в Джалалабаде проживают около 4000 ловс, большинство из которых нуждаются во всесторонней помощи. У многих из нас плохие жилищные условия. Матери, которые заботятся о своих детях-инвалидах, вынуждены не работать. Многие воспитывают детей без отцов. Есть пособие, но его не хватает. Еще проблема отправить ребенка в школу. Некоторых не берут. А во многих заведениях нет даже элементарных пандусов. Выживаем как можем. Хотя Кыргызстан является участником Конвенции ООН о правах инвалидов, большинство ее пунктов не выполняются. Тем не менее, заседание Совета дает надежду на то, что проблемам лиц с ограниченными возможностями здоровья будет уделяться больше внимания. Проблем у нас очень много, у лиц с инвалидностью, очень много инфраструктурных и других проблем. Но самая главная проблема – это образование, доступ к образованию и трудоустройство. Очень тяжело найти работу. Поэтому я считаю, вот самое главное вот с этого начать, а остальные проблемы, в принципе, можно потихонечку решить. Сумма пособия по инвалидности в Кыргызстане варьируется от 2700 сомов до 4000 в зависимости от группы. Этих денег, конечно же, не хватает даже на минимальные нужды, такие как еда и лекарства. Люди с ограниченными возможностями хотят учиться и работать. В настоящее время остро стоит вопрос о создании для них рабочих мест, обеспечении их образованием и социальным жильем. Но есть вещи, которые можно сделать и без особых финансовых затрат. Например, это получение водительских удостоверений гражданами, лицами с ограниченными возможностями. Да? Вот есть у нас плохо слышащие граждане, которым это сложно, оказывается, получать эти права. Да? Мы над этим будем работать. Мы обязали всех строителей строить пандусы. На сегодняшний день во всех ведомствах, заведениях они должны быть. На бумаге все есть. Но в реальной жизни этого нет. В большинстве своем многие лица с ограниченными возможностями здоровья в стране являются инвалидами с рождения. Но печальная тенденция показывает, что в последние 5 лет 45% зарегистрированных ловс получили инвалидность в дорожно-транспортных происшествиях. Всего же в Кыргызстане проживают более 193 тысяч людей с ограниченными возможностями здоровья, более 32 тысяч из которых дети. Ну а в мире почти 650 миллионов ловс, или почти 10% от общего населения. Елена Ткаченко, Тимур Садгалиев, Ала-То, 24.